Добрый вечер. У нас сегодня в гостях Эльмира Наойбаева, известный культуролог, политолог и гражданский активист. Добрый вечер. Спасибо, что пришли к нам в студию. Год подходит к концу. Что наиболее такое важное вы хотели бы отметить, что произошло в этом году? Что вас так задело или привлекло внимание? Добрый вечер. Поскольку вы подчеркнули мою гражданственность, мне кажется, что год был достаточно насыщенный, и я бы отметила 3 линии, которые характеризуют этот год. Первый – это, разумеется, президентство Сооронбая Джейрембекова, но год скорее противостояния 2 президентов, бывшего и настоящего. И мы весь год наблюдали это противостояние, которое, собственно, пока еще и не определилось. Вторая такая линия, ключевая, скорее в таком культурном пространстве, культурно-туристическом пространстве, это игры кочевников, которые, 3 игры, да? Да, 3 игры кочевников, которые как бы завершились, но на самом деле, на мой взгляд, еще не завершились. И они тоже ключевые, потому что они задают такой символизм. Одно дело, когда этот символизм задавал президент Атабаев, другое дело, как это пойдет дальше. И третий момент, это другая линия, это, я бы назвала такой девичьей линией между событиями, которые произошли с Бурулай, и с такой вот репрезентацией Зере. Они тоже сыграли большую роль, потому что всколыхнули общество, и общество достаточно активно реагировало. Вот эти 3 события. Интересно. Вот, конечно, это трагический случай, да, что Бурулай Турдалиғызы погибла, но это как-то вот всколыхнуло общественное сознание, да, и уже отношение к этим аллахачу и вообще отношение к женщинам, гендерные вот эти вопросы уже совсем не такие, какие были до того. Во-первых, дискуссия появилась. На самом деле, раньше всегда это аллахачу было, собственно, есть сейчас, но не было обструкции такой общественной. Да. А во-вторых, у нас во всем мире, у нас в стране происходит много жутких событий, и такое ощущение, что общество к ним уже привыкло. Такое ощущение, что оно привыкло, оно где-то реагирует, где-то вообще не реагирует. А вот события с Бурулай, они действительно всколыхнули. Был такой социальный всплеск негодования, да, был какой-то такой некий шок. И жуткое событие, которое потрясло всех. Об этом, и оно, как очень часто бывает, когда оно такой проливает свет на серьезную проблему. Поэтому, мне кажется, это Бурулай надолго станет таким символизмом такой темноты, такой вот, такого жуткого события. И оно же имело последствия. И это не просто дискуссия. И мне кажется, что выступление Зере дальше – это тоже не случайность. Это тоже продолжение той самой заданной Бурулай дискуссией. Дискуссия о том, как мы будем развиваться в будущем. Речь не идет не просто о 2 девушках. Речь идет о том, что это заданность на то, как мы будем развиваться дальше. И это речь идет и о законодательстве, и о каких-то нормах социальных, культурных, о том вообще, будет ли общество развиваться в ту или иную сторону. Плюс не только гендерные вопросы, но и отношения, наверное, правоохранительных органов, что это произошло именно в здании самого отделения милиции. И вот эта сторона пока не совсем сильно дискутируется, наверное, хотя должно было бы быть. Дело далеко не в гендере. На мой взгляд, речь идет о безопасности, да, о социальной безопасности, о культурной безопасности, вообще о безопасности любого человека. И не только о безопасности, о ценности человека. И та, и другая девочка заявила так или иначе о том, что вопрос безопасности, вопрос ценности человеческой жизни, частного личного круга, если хотите, у нас сведен к минимуму. И я думаю, что в будущем эта дискуссия должна продолжаться дальше.
ценность человека, его личного пространства, оно у нас очень сильно сузилось. Именно сузилось или вообще было узким? Ну, сказать, что за последнее время именно сузилось. Потому что то, что произошло с Бурулай, это катастрофически. Это связано не только с самим преступлением, а со всем сопровождающим событием. И видно на сегодняшний день, что общество очень сильно архаизируется. И Зере, на мой взгляд, ее голос о том, что должен быть предел этой архаизации. Не надо говорить, не надо вторгаться в личное пространство. Мне кажется, что этот призыв именно в этом. А личное пространство, оно тоже очень важно. И в случае с Бурулай это как раз-таки критический случай. Ну, личное пространство насколько должно быть изолированным каким-то, или все-таки о взаимодействии, наверное? Ну да, но, понимаете, речь идет о личности, вообще о человеке, или речь идет о его личном частном выборе. Вот она делает свой выбор. Она делает выбор в том, как она хочет одеваться. Она делает выбор то, как она хочет себя вести и позиционировать. Она делает выбор мужчины, в конце концов. Это ее частное личное право. И здесь не столь важно, девочка или мальчик, или там взрослый мужчина и так далее. Дело в том, что каждый человек имеет свою ценность, имеет право формировать свое пространство так, как он считает нужным. Вот многие выступают, особенно религиозные люди выступали против, да, что все должны быть примерно одинаковыми, одинаково мыслить, одинаково верить в одного из тысяч богов, да, которые есть на свете. И в то же время правоохранительные органы совершенно выпали из какого-то вот этого развития, как будто бы. Они не своими прямыми обязанностями занимаются защитой, да, там, общественного порядка или там, собственности, а просто делают бизнес. Ну, во-первых, наше общество достаточно коррумпировано, ни для кого не секрет. Второе, мне кажется, что правоохранительные органы находятся в такой парадоксальной ловушке, в которой мы вошли. С одной стороны, очевидно, что общество все больше исламизируется, причем в разных его ипостасях, от радикальных до открытых. А с другой стороны, мы заявили борьбу с экстремизмом и терроризмом. И само государство заявляет, что происходит борьба с экстремизмом и терроризмом, и мы там неугодных, и так далее, и так далее. То есть вот, с одной стороны, это эгида. С другой стороны, мы видим, что все, и в первую очередь государственные служащие, и элита оппозиционная, во всяком случае, которые несут такую ролевую функцию, они демонстрируют, очень явно демонстрируют свою, ну, скажем так, религиозность. И вы не видите между этим парадокса? Я вижу. С одной стороны, как бы минус и демонстрация, а с другой стороны, вот этот вот демонстративный плюс. И мне кажется, что не только правоохранительные органы, но и наше высшее руководство, оно становится заложником вот такой вот противоречивой. Потому что где грань? Все эти дискуссии в этой сфере, они не очень четко не дают посыла в обществу, где эта грань. Более того, если вы помните, в последние годы много говорилось о том, что под эгидой борьбы с экстремизмом и терроризмом очень много задерживают людей, которые, ну, скажем так, непонятно, да, с какими намерениями. С одной стороны, есть проблема, а с другой стороны, есть вот такая вывеска. Ее нужно решать. Вот эта демонстрация религиозности, многие приводят в пример США, да? Там президент дает клятву президентскую, положив руку на Библию. И говорят, вот же, и понимают это как-то вульгарно, что значит религия должна присутствовать везде в нашей жизни, значит надо ею руководствоваться и так далее. Мне кажется, то, что человек светского государства дает клятву, положив руку на там, Коран или на Библию, или на другой какой-то священный текст, он просто приводит в соответствие свои внешние действия со своим внутренним, что внешние действия должны подчиняться полностью закону и
нигде не нарушать эти законы. Но внутри человека что происходит, мы не знаем, да? И когда он вот клянется на Библии, получается, он клянется, что его внешние действия и внутренние будут соответствовать друг другу. А наши, если положил руку на Коран, он понимает это совершенно по-другому, что вот я буду следовать Корану, и вот что там написано, это выше, чем некоторые даже говорят, зачем нам Конституция, если есть Коран. Абсолютно верно. Во-первых, у нас все больше вульгарное понимание того, что есть религия. Второй момент. Вот, я вижу в нашем обществе тенденцию, когда присутствуют и доминируют разные нормы. С одной стороны, все говорят о Конституции, с другой стороны, мы видим шариат и видим адат. Более того, где-то мы видим и криминальные нормы. И когда присутствуют различные виды норм, а политики всегда хотят демонстрировать свое лидерство во всех нормах, потому что это правила игры, происходит достаточно опасная вещь в обществе, которая называется аномия, да? То есть вне нормы, когда нет правил игры. И происходит то, что происходит на каждом нашем перекрестке, когда очевидно, что люди не придерживаются правилам дорожного движения. Нормы — это тоже такая вещь. Для чего нам даются нормы? Чтобы люди не сталкивались, чтобы люди жили по правилам. А у нас непонятно, какая норма доминирует. Поэтому наши лидеры очень часто демонстрируют, не понимая того, себя то в одной норме, то в другой норме. Но если речь идет о президенте или о политике, или о госслужащем, или там, депутате, то нужно понимать, что этот человек присягнул как минимум и получает зарплату за то, что он работает по таким нормам, правовым, допустим, конституциональным. Но он демонстрирует норму адата или шариата. А на самом деле это происходит, потому что, как бы все ни возмущались, главный культурный центр на сегодня у нас в Кыргызстане — это Тойхана, где люди демонстрируют нормы адата. По пятницам они демонстрируют нормы шариата, а потом выходят на трибуну и говорят о Конституции. И происходит та самая аномия, когда очень сложно. Когда мы делали исследования, например, в селе, и брали интервью, нам одна женщина говорит: вот в прошлом году у моего соседа угнали машину. Он обратился в милицию, постоянно им доплачивал, в результате ни денег, ни машины. А другой мой сосед, у него тоже угнали машину, он обратился к черным. Те ему сразу выплатили половину суммы, нашли машину, перепродали, но у него хоть осталось полсуммы. По каким нормам живут люди в этом селе? По каким нормам разрешается конфликт? В данном случае, вот тот, который более функциональным, по черным нормам, по криминальным нормам. Поэтому вот такое расползание различных правил, таких норм, оно очень опасно. Потому что очень часто мы говорим о том, что мы хотим делать реформы, мы хотим делать изменения, у нас такая замечательная конституция. Но кто слушает и кто полагается на эти нормы, это другой разговор. Нас просят прерваться на пару минут для рекламы. И вот получается слишком много норм, и все они внешние. Адат, шариат – это же внешние проявления, да? А внутренний мир никто и не старается понять эту религию, какая она должна быть, вообще, что такое религия. Внутренний мир, получается, мне кажется, хаос у всех. Как говорят, чужая душа потемки, да? У всех хаос, и вот, а внешне проявляется то, ну, как там говорят, что ему книга последняя скажет, то на душу его сверху и ляжет, да? А что такое внутренний мир? Понимаете, такой дискуссии в обществе я, например, не вижу. С одной стороны, когда, например, Игорь Кочевников, президент Атамбаев говорил, что ему удалось поднять рух-дух нашего народа. Да? А что такое рух-дух нашего народа? И почему Игорь Кочевников? Или это все-таки духовность связана с религиозностью? На самом деле, мне кажется, каждый политик, каждый лидер экстраполирует это и интерпретирует это по-разному.
А по большому счету дискуссий нет. И вот, например, недавно было 80 лет парламенту. Очень важная дата, да, особенно учитывая, что у нас парламентская республика. Но послушав очень многих лидеров на этой конференции, я понимаю, что они сводят парламентаризм к курултаям, и в этом есть часть правды, к батырству, да, вот иркекче. Они задают какие-то свои представления внутренние, традиционные, в том числе представления об авторитетах. Это важно. Но парламентаризм вообще это про другое. Совершенно, Да. совершенно разные. То есть вот там была такая научно-практическая конференция, и было очень интересно, о чем говорят люди. И из спикеров, а там первые лица говорили, о парламентаризме на самом деле говорили всего 3 человека в некоторой степени. Об этом сказала представительница ПРООН. Она сказала, что самое главное — это общество, это избиратели, которых представляют депутаты. Да. Об этом до нее не говорилось вообще. Об этом сказала Роза Исаковна. Она сказала, нужно рассказывать о парламентаризме. И об этом сказал Медеткан Шеребгулов. А все остальные говорили о том, они говорили в основном об истории, о том, какие замечательные парламентарии были у нас, какие созывы были. То есть это, собственно говоря, тоже нужно. Но я понимаю, что сути парламентаризма и вообще политического образования как такового у нас знают далеко не все, в том числе в парламенте. И вот опять же внешние атрибуты, да? В 1938 году были первые выборы Йорку Кенеш, и его первая сессия была где-то летом, в июне-июле, да? Это чисто внешнее, заданная Конституция. В 1936 году приняли Конституцию новую, советскую, сталинская, как она называется. Но гораздо ранее, до того, настоящий парламентаризм был в 1922 году, когда, не спрашивая разрешения у Москвы, в Кыргызстане провели съезд советов, присутствовало 400, где-то 50 делегатов, а на первой сессии в 1938 году 280 где-то было, там чуть ли не в 2 раза больше. И они приняли решение, вот все собрались, представители всех регионов, где живут кыргызы, и мы должны приняли решение учредить Кыргызскую горную республику. Да, вот это, наверное, был настоящий парламентаризм. Вы знаете, когда историки рассматривают, 22 год — это еще вера в народовластие, в советы, тогда еще какая-то репрезентация, действительно. И тогда же произошла некоторая смена, народовластие воспринимали с партией, да? То есть там были представители партии, и партийные люди, да, и партийные люди, и там еще были реальные борцы за изменения. В 1938 году борцов почти не осталось. Все зачищено было. Да, это было уже достаточно стерилизованное общество, это уже действительно было сталинское общество, и очень большие отличия между 22 и 1938 годом. Да. А вот нынешний парламентаризм, и вот вы вначале упомянули, что борьба 2 бывшего президента и нынешнего. Как вам этот год понравился? Сказать, что очень понравился, я не могу, но их противостояние — это одно. Для меня весь год было очень важно, что задаст в перспективу, какую повестку задаст новый президент. То есть я весь год ждала, и, может быть, в конце концов, будет его выступление на Новый год, но даже в его 3-часовом интервью я не услышала повестки о будущем. Более того, нынешний президент повторил, он сказал 2 вещи, что будет борьба с коррупцией и будет цифровизация. Развитие регионов будет продолжаться. Да, и может быть, 3-м аймак, да, развитие аймаков. Вот развитие аймаков — это действительно новый акцент. Но если мы говорим о борьбе с коррупцией и цифровизацией, это то, о чем говорил Алмазбек Шаршенович. Это первое. А во-вторых, и то, и другое — это инструменты. Очень важно для лидера и для президента сформировать свою повестку для общества, чтобы понять, куда с этим президентом мы двигаемся. Может быть, мы двигаемся в правовое государство, может быть, мы двигаемся в какой-то чистый акцент экономический. Да? Но парламентаризм говорилось, что будем развивать парламентаризм. Да, но
что такое видение, да? Видение, когда мы лично или мы вместе с семьей сами определяем свою повестку на следующий год, мы определяем это более, скажем так, предметно. На сегодняшний день, к концу первого года президента, пока этого видения мы не услышали. Ну, я, во всяком случае, не услышала. Потому что борьба с коррупцией, цифровизация — это инструменты. Это то, как идти к этому будущему, чтобы ни коррупция не мешала, а цифровизация, допустим, технологизация нам в этом помогала, да, модернизировать этот путь. Но куда именно мы идем, это очень сложно понять. Мне кажется, что на сегодняшний день, на итог года Джеймбекова, пока у него, у самого этого видения не сложилось. Но я, во всяком случае, это не увидела. Второй момент, мне кажется, у него не сложилась еще команда. И у него не сложилась ни команда единомышленников, ни техническая команда. И даже пресс-конференция это показала. 3 часа безрегламентного, очень такого вязкого разговора, к сожалению, оно не определило четких критерий, понятий даже по относительно конкретных персон. Я могу предположить, что это разные типы людей есть, разные типы лидерства есть. Может быть, этот человек пока только разворачивает, может быть, он формирует и структурирует. Это тоже очень важно. И, возможно, то, каким будет в следующем году регион, это определит. Но, мне кажется, есть ключевые вещи, которые в нашей стране давно заброшены. Например, образование. Хорошо, давайте развивать аймаки, давайте развивать регионы. Это колоссально важно. Но мы не можем думать о том, что образование — это только школа и вузы. Хотя там катастрофическое положение, вот, последние вещи с учебниками об этом показали. Это не учреждение, это будущее. И когда мы говорим об образовании, мы видим огромный завал. Мы видим, что наше будущее поколение зависит именно от этого. Мы говорим, например, о цифровизации, но многие вузы даже не имеют лицензию на факультет IT. У нас очень многие вузы имеют факультеты международных отношений, но не имеют возможности образовывать. Я вам скажу, Нарынский университет, по-моему, год назад получил только, я могу ошибиться, или 2 года назад лицензию. Это значит, что айтишники только будут у нас в будущем. А почему бы эти факультеты международных отношений хотя бы частично не поменять на IT, если так нам важна цифровизация? А почему Национальный университет, да, мой родной во всяком случае, он находится на одном из самых низких рейтинговых положений? Это Национальный университет. И по качеству, и по руху и духу. Можем ли мы говорить, что студенты у нас... То есть это на самом деле поколение будущего. От них зависит, будет ли у нас какая-то собственная национальная повестка. Вот у нас приходят студенты, не студенты, выпускники. Очень четко, явно видно выпускников университета Манас. Это ребята, которые говорят на кыргызском, которые говорят на английском, у которых нет никакой постколониальной, колониальной следов, да. Они абсолютно самодостаточны, они и квалифицированы. То есть у них, если это кино, то это кино. То есть у них есть и профессия, и у них есть тот самый рух и дух. А когда мы видим представителей национальных университетов, особенно на выборах, да, мы видим, это очень сложно говорить. Я говорю на самом деле это с болью, потому что это и коррупция, это и очень некачественные. Возьмем историю, да, мою любимую историю, я ИСТФАК закончила. Мы когда приглашали, мы создавали 10 команду из СИМД, чтобы заниматься памятью. Мы не ожидали, нас завалили, столько заявок получилось. Причем Сулюктинский, Нарынский, Батгу, университеты, школы, преподаватели школ, преподаватели вузы, деканы, доценты, у них главный вопрос: мы не знаем, как преподавать нашу историю, нашу новейшую историю. Вот у нас как-то, знаете, когда мы говорим об истории, у нас в основном там Каканское ханство, Манас и так далее, да, вот идет такая повестка давнего прошлого. А советский период же он вообще не отрефлексирован. У нас в учебниках нет ни депортации, ни коллективизации, по большому, почти. У нас нет ни военнопленных, у нас нет много чего. У нас целый период колониальный выпал. И об этом до сих пор преподаватели истории
да ладно преподаватели истории, даже политики со многими вещами не знают, как соотноситься. Вот мы издаем книгу про Азамата Алтаева, который мальчишкой ушел непонятно на какую войну и попал в плен. И нам до сих пор говорят: вы что, он же предатель? Мы говорим: как, Азамат Алтай? Человек, который мальчишкой попал в плен? А вы знаете, в 1941 году 1 миллион молодых людей попало в плен. Казахи эту тему уже отрефлексировали. Они сняли фильм про Мустафа Шухай, про то, насколько драматична и неоднозначная история. Мы же в Кыргызстане до сих пор живем в такой черно-белой, все еще советской призме. Полусоветской такой. Да, нет, в советской призме. Советской, да? Да, абсолютно, потому что нам мне говорят: ну, Азамат Алтай, он же был вот мне, ну, скажем так, очень высокопоставленное лицо, говорит, он же был фашистом. Ну как же? И вот, госнаграду ему не дали именно поэтому. и при этом, а как же этот человек, Азатык, да, он привел сюда Радио Свободы. Вот есть потрясающая книга Джеффа, да, которая говорит: две судьбы по обе стороны железного занавеса. Чингиз Айтматов и Азамат Алтай. Yeah. Они оба были заложниками. Они были оба заложниками этого железного занавеса. Но понимание, почему об этом важно говорить? Это понимание будущего. Это не о прошлом речь. Это то, как мы будем относиться к будущему, к себе, к своей политической системе. Будет ли у нас самостоятельное мышление, или мы так и будем все время носители колониальности или постколониальности. Мне кажется, что это очень много зависит еще от не только от культурных каких-то событий, это очень много зависит от политических. Вот обратите внимание, 18-й год — это еще и дискуссия по поводу революции, по поводу наших революций. И вот чем дальше, тем меньше сакральности этой революции, тем больше вопросов. А время все ставит на свои места. И это тоже, на самом деле, речь идет о колониальности. Потому что я, например, изучаю, и для меня очень важен атабит. А если честно, то барельефы связаны с 16 годом. А он очень лицемерный. В барельефах по 16 году только одна сторона представлена. И когда там гуляют студенты или школьники, я подхожу и спрашиваю: что вы видите? И мне парень говорит: иди, там буларемне джудеватшат. Потому что там люди, которые корчатся, они страдают, а от чего страдают, непонятно. А если спуститься по ступенькам ниже, в барельефам 37-38 года, он честнее. Там есть две стороны. Там видно НКВДшники, там даже есть атрибуты. И там есть пострадавшая сторона и сторона, которая творила насилие. Поэтому у нас далеко все неоднозначно и в политике, и в истории, и в культуре. У нас осталось очень мало времени. Про игры кочевников тогда. Много критики, и в то же время, вы сказали, дух и рух поднимается. Это сказал Алмазбек Шашенович. Знаете, а вы согласны? Отчасти. Я понимаю, что... мне кажется, что все большие события, начиная еще с тысячелетия Манаса, у нас делаются все-таки для внешнего игрока. Мы хотим заявить о себе в чем-то, проявить, привлечь внимание. И, конечно, классно. Заезжаешь в Кырчин, юрты, Бешпармак, Дымок, Батыры и все прочее. И это трогает, и это тоже важно людям. Но, с другой стороны, ты понимаешь, что они проводятся... С одной стороны, мы проводили такие мероприятия, а с другой стороны, мы берем китайские кредиты, за которые расплачиваться будут наши потомки. И мы говорим о рух и дух, а с другой стороны, мне кажется, что надо быть честнее. И я не верю в рух и дух за счет китайского кредита. Я все-таки думаю, что да, нас радует традиционное творчество, но мне кажется, это нужно делать немного по-другому. Не так. А потом, знаете, эксплуатировать кочевую культуру, может быть, это выгодно, но это уже не настолько... У нас есть разная история. У нас не только есть древняя и давняя история. И когда мы говорим о том, что у нас сундук предков и все прочее, давайте его откроем, давайте посмотрим разное. Давайте посмотрим не только уклад, да, там, древний. Вот, кстати, никто же не говорит... Вы видели, как у нас в регионах поле возделывают сахой?
Сейчас. Да, сейчас. Это тоже показательно. Потому что это я, например, была в шоке. Я как раз была в Баткене, цвет, красиво, все замечательно. И вдруг Саха. Да. И это тоже показатель. Но это не только в Кыргызстане, это в Центральной Азии, в России сейчас такая вернулась. Это, ну, как бы не от хорошей жизни. И люди приспосабливаются. Мне кажется, что Саха — это символ нашей экономики, нашей культуры, нашего бытия сегодня. Скорее, гораздо больше, чем кочевой уклад. Нам говорят, время уже вышло. Спасибо вам большое. Ну, Саха, да, это очень показательно в 21 веке, если люди обрабатывают свои поля сахой. Это тоже традиция, мы к ним вернулись. Мы, как говорил Салдян Никитов, глаза кыргызов находятся на их затылке. Спасибо вам большое. У нас в гостях была Нугайбаева Эльмира, которая у нас культуролог, политолог и гражданский активист. Спасибо большое. До свидания.